Реформа Генеральної прокуратури. Заступник генпрокурора Давід Саквералідзе заявив, що після реформи рядовий прокурор отримуватиме щонайменше тисячу доларів. Що ж змусить прокурорів піти на таке зниження доходів? Ну і чи змусить взагалі? Саме про це ми поговорили із Давідом Сакваралідзе. В одному з своїх інтерв'ю ви казали, що зарплата працівників прокуратури буде тисяча доларів і більше. Та ж нобить. Е, чому ви впевнені, що? Це справляется, потому что большинство сибельниковиков прокуратуры, мы ну, признаем, часто незвыкло до набагато большей зарплаты неофициальной. Есть, конечно, люди, которые ничего общего с коррупцией не имеют и не хотят иметь. Главное, чтобы работникам прокуратуры сегодня и не только им, но в первую очередь и обществу вернуть доверие к прокуратуре, чтобы создать э, э, условия для веры и для того, чтобы эта вера возвратилась и вернулась. Для этого нужно в первую очередь мотивировать своих же работников. Вот давайте не будем себя обманывать и верить в том, что имея 2000 или 1000 гривен или 3000 гривен при такой инфляции и при военных условиях прокурор или судья э, сможет нормально жить, э, не будучи вовлеченным в коррупционные какие-то моменты. Да? Так что давайте сперва надо, э, будем, будем говорить о том, как создавать рабочие условия. Как увеличить зарплату, что предлагать тем новым, которые будут заходить в систему через открытые конкурсы, через э, прозрачные процедуры. И потом будем говорить уже о борьбе против коррупции. Они очень сильно взаимосвязаны, потому что ну, проживешь месяц, три месяца, э, два месяца, три месяца, и потом уже возникают житейские бытовые проблемы, которые любому человеку надо решать. Мы это все делали, мы это все проходили. У нас ситуация была намного худше хуже чем да у нас у прокурора было 40 долларов зарплата когда мы начинали реформу так что в Украине намного больше ресурса и финансового ресурса и интеллектуального и человеческого ресурса для для, для того чтобы эти реформы реально удались. его. про украинский менталитет прокурора, угу. потому что у нас столько часу прокуроры выховывались в такие системы, какая их смутивала. Ни, ни, ничего как плохого вас... в менталитете прокуроров Украины я так не видел такого системного, что не могло, не можно было бы поменять тех, которые не будут соблюдать те правила, которые мы устанавливаем и создается служба генеральной инспекции уже на следующей неделе, которая будет заниматься конкретно делами и преступлениями совершенными прокурорами и следователями. Угу. Те, которые не будут соответствовать этим стандартам, им придется покинуть прокуратуру или, я извиняюсь, но придется их отдавать под уголовную ответственность. Мы серьезно к этому относимся. Никаких поблажек тут не будет. Когда вы пришли в прокуратуру украинскую, э... Що, на вашу думку, тут є зайве? Що вас найбільше здивувало в системі, можливо, в приміщенні самої прокуратури? Це все-таки старий дух. Старий дух тут. Э, ну, Ви знаєте, пшонка — це ж общее поняття. Пшонка — це відворяється той строй, прокурорський строй, який? не был ориентирован на результаты, не работал во благо общества и был вовлечен в коррупционные схемы и коррупционные дела. И не понимал, как надо современ... по-современному работать. Вот это здание, где сейчас мы здесь сидим, стоило несколько, наверное, десяток, десяток даже больше 100 миллионов долларов. Но все-таки все, все, все здание оно построено по-старому. Нам не нужны вот такие большие кабинеты. Нам не нужно 6 или 7 лифтов, например. Нам не нужны там отдельные какие-то Uh, сауны, бассейн. Да. Нет, ну сауны, бассейн здесь нету на самом деле, но можно было сделать покомпактнее. Окружающая среда э, и интерьер имеют очень большое значение на, и, да, и влияние на эффективность работы самой. Когда ты работаешь в современном европейском и западном офисе, ты по-другому по смотришь на вещи уже, в прозрачном, где а современное оснащение, электронная программа и так далее, и так далее. Я надеюсь, что через несколько месяцев уже приемные прокуратуры существенно поменяется. Вместо планированных стекол и турникетов вас уже будут встречать у Красивые девушки и мальчики с улыбкой, с квалификацией конкретной. Наберем туда молодых и опытных или неопытных, но проведем для них тренинги, девушек и мальчиков с психологическим образованием, которые будут координировать уже наши отношения с потерпевшими, с, со свидетелями, с людьми, которые будут приходить со своими жалобами и так далее. У нас такое серьезное интервью получилось, что... Да. что... Я удивился, что именно юмористическая программа пришла в прокуратуру сегодня. Мне не та, что Наверное, наши дела совсем плохи, что как раз вот ваша передача пришла, а не, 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 другая политическая, например. Это на самом деле вопрос до журналистов. Да. На, Наверное, уже поганые. с юмором относитесь к прокурорской Мы деятельности. Иначе не смогли... Ну, это, я били. шучу, конечно. Ну, это не очень смешный жарт был. есть ли у вас смешные жарты? Может, какие-то анекдоты грузинские, или что-то такое, чтобы трошки развеселить интервью? Ой, у меня... Вот сейчас сразу вспомнил. Есть такой человек, мой друг, он был директором оперного и балетного театра Грузии. И его имя тоже Давид Сахаралидзе. И я тогда был первым замом генерального прокурора или городским прокурором столицы, главным прокурором Тбилиси, а он был руководителем оперного и балетного театра. Так у нас же маленький город, все-таки общество не так, не так, не так большое, как в Украине. И нас всегда путали. Или мне звонили, например, что «Давид, привет, там я я звоню там из Министерства культуры, как раз при, пришла новая партия Пуанта или декорация СССР, забирай его, пожалуйста. Я говорю, кому вы звоните? Вы в прокуратуру попали. И наоборот, его звонили, что вот посадили кого-то, хотим подписать сделку о признании вины. Мы слушали, что, слышали, что ты можешь решить этот вопрос, помоги, пожалуйста, там несправедливо с кем-то обошли. Он говорит, вы путаете меня, я не прокурор, я... И таких историй у нас много было. Так что были, конечно же, курьезы такие. А можете ще розповісти е, про ті стенди що за mm -hmm. мене? Е, ви я знаю, що ви вчите українську мову. Так, кожен день Масчастя не українську мову. Так. В е, сожалению кожен день не виходить, но е, учительниця приходить дважды или трижды в неділю. І от стараємося мучимося, щоб вивчити спад українську мову? Квітки. Кого? Папир. <laughs> Сичен, лютный, березень, квитень. <laughs> Давайте лучше проверим через несколько недель или месяца прогресс, а то это всего лишь не, я не, я не, третий не, урок. Я не хочу перейти, мне просто интересно, что она вас учит. Может, она вас что-то такое дурное, учит? Чтобы, чтобы, потом... Э, нога, да. Ука... Это слияние районных прокуратур, кстати, местные, это схематично, да. А вот это? Это. Ага. Но это не она вас учит? Нет, нет. А то грузинская была внизу. А тут можна дивитися, там нічого таємного нема? Політична кон'юнктура. Ми ж як? Хто вчинив злочин? Що тобі інкримінують? Перед'являти звинувачення. Доброго ранку, як справа, якся маєш. Тобто там я бачу фрази я даю, ти даєш. Uh -huh. Виндае. Uh -huh. э -э, свідок... Это не про хабар. Я сподеваюсь, потому <laughs> что мы даем. Мы даём, вы даёте, свидок Ага. Uh -huh. Но когда зная русский язык, иногда трудно трансформировать русский сразу же в украинский, потому что первое, что тебе приходит в голову, параллель, значит, как было бы по-русски, и потом переводишь на украинский. Так что легче было бы, если... не знае руски, приступува би во учеба во